Дом был красная слепая остроконечная стена. И только наверху сверкая два узких виделись окна. Я дверь толкнул. Мне ясно было, здесь не откажут пришлицу. Так может мертвый лечь в могилу. Так может сын войти к отцу. Дрожал вверху под самым сводом неясный остов корабля, который плыл по бурным водам с надежным кормчим у руля. А снизу шум взносился многий, то пела за скамьей скамья, и был пред ними некто строгий, читавший книгу бытия. И в тот же самый миг безмерность мне вдруг плеснула, как волна. И понял я, что достоверность теперь навек обретена. Когда я вышел, увидали мои глаза, что мир стал нем. Предметы мира убегали, их будто не было совсем. И только на заре слепящей, где небом кончилась земля, призывно реял уходящий флаг неземного корабля.